إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Следующая глава называется «Шуруту сиххати ссалях». Условия правильности молитвы. Условия правильности молитвы. Что такое условия, шурут? То есть это те обязательные действия, которые ты должен выполнить до молитвы. Те обязательные действия, которые должен выполнить до того, как ты начнешь молиться. И здесь автор упомянул 6 условий молитвы. Если хотя бы чего-то одного не будет, выполнено хоть одно из условий, то того человека молитва не будет действительной. И первое, автор сказал, «Аля ильму бидухиль вакт» – знание о вхождении времени. То есть каждый мусульманин обязан совершить молитву в свое время. В свое время. И ты должен об этом знать. То есть когда каждая молитва заходит. И как Аллах в Коране сказал, «Инна салята канат аля муминина китабам маукута». Воистину молитва была предписана для верующих в определенное время. И автор говорит, «Фаля тасиху салята кобля духулиль вактиха валя ба'да хуруджиха». И молитва не будет действительно до вхождения ее времени, также и после нее, после выхода времени, кроме как, если есть какой-то узр, то есть если есть какое-то оправдание. То есть если человек начнет молиться до вхождения времени молитвы, например, зухар, начал совершать зухар, время зухар еще не зашло, и ты начал совершать молитву зухар, то твоя молитва недействительна. То же самое, если эта молитва вышла уже, и ты ее не совершил, также ее не нужно совершать. Твоя молитва недействительна, ты там, то есть, возмещать и тому подобное. По поводу возмещения мы говорили до этого. Кроме как, если есть оправдание, как, например, объединение молитв в пути. То есть ты совершаешь аср молитву во время зухра. Еще время асра не настало, а ты уже аср совершаешь. Это дозволено. И также, например, если совершишь зухар молитву во время асра, то есть можно же путнику совершать во время зухра, как зухар и аср, либо оттянуть его до времени асра. И ты во время асра уже совершаешь зухар и аср. То есть зухар уже ушел, время асра настало, но ты его совершаешь уже во время асра. То есть есть какие-то оправдания. Либо, например, проспал молитву. Проспал молитву, ты же уже совершаешь молитву, когда уже другая молитва настала. Вот, например, уснул во время асра и проснулся во время иша. Ты же все равно молитву восполняешь, потому что есть оправдание тебе шариатское. Второе из условий молитвы, если, то есть, она не будет выполнена, то твоя молитва не будет действительна. Это до молитвы, которую ты должен сделать, это очищение от 2 осквернений, как большого, так и малого. Тахарату миналь хадасаин. Как Аллах в Коране сказал, «Я аюхалладина аману, ида кумтум иля ссаляти фагсилу вуджухакум, ва айдиякум иля марафиqи, вамсаху бируусикум, ва арджулякум иля ка'байн, ва ин кунтум джунубан фаттахару». Аллах в Коране сказал, «О те, которые уверовали, если вы встаете на молитву, то помойте ваши лица, затем руки до локтей, и протерите ваши головы, и омойте ваши ноги до щиколоток. А если вы будете находиться в состоянии джунубан, то есть в половом осквернении, то фаттахару, то есть берите гусель, очищайтесь». Вот. Этот аят указывает то, что чтобы твоя молитва была действительно, нужно сначала очиститься. Будь это половое осквернение, большое осквернение, либо малое осквернение. Если ты без омовения начнешь молитву, либо без гусля, твоя молитва не будет действительной. Также хадис передается от Ибн Умара, то, что посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Ля якбалюллаху салята бигойри тахур». Аллах не принимает молитву без очищения. Без очищения. Третье из условий молитвы, автор сказал, «Тахарату thауби валь бадани валь макани лази юсолли фихи». Это очищение твоей одежды. Первое – это одежда. Потом тело, очищение тела твоего от наджасы. И третье – того места, на котором ты молишься. То есть на твоей одежде не должно быть присутствия наджасы.
На твоем теле также не может присутствовать наджаса. Должен очиститься перед тем, как очистить эту наджасу, перед тем, как начать молитву. И также место, где ты молишься, там не должно быть присутствовать наджаса. Что касается очищения одежды, то это слова Всевышнего Аллаха «Ватиябаке фатахир» и очищай свои одежды. Также посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Иза джаа ахадукумуль масджид, фальянқалиб на'алейхи вальянту фихима». Если кто-то из вас придет в мечеть, пусть перевернет свою обувь и посмотрит на них. Если он увидит что-то из грязи, то есть наджаса, например, то пусть протрет. Фальям саху биль ард. Пусть протрет вот эту свою обувь о землю и затем читает в них. Затем читает в них, в этой обуви. Это указывает на то, что нужно перед тем, как приступать к молитве, должен очистить свои одежды. Если есть там наджаса, и ты специально идешь, зная об этом, то, что у тебя на одежде осталась наджаса, зная об этом, и приступаешь к молитве, как ученые сказали, такая молитва недействительная. Что касается тела, очищения тела, то это хадис, где Али, ради Аллаху анху, спросил по поводу мази, выделений. То посланник, саллаллаху алейхи вассалям, ему сказал: «Тавадда вагсель закарак». Возьми омовение и помой свой половой орган. То есть, если выделилась вот эта смазка, то ты обязан также помыть свой половой орган. Помыть свой половой орган, потому что это является наджаса. И также, если смазка попала тебе на одежду, также должен убрать это с одежды. Что касается очищения места, то посланник, саллаллаху алейхи вассалям, хадис в том, когда один из бедуинов помочился в мечети, то он повелел сподвижникам вылить на то место воду. Вылить на то место воду, ведро воды, и все, это достаточно, чтобы очистилось. Вот эти как раз-таки доводы указывают на то, что ты обязан перед тем, как начать молиться, должен почистить свою одежду. Должен почистить от наджаса, если попала все-таки наджаса на твое тело, очищаешь ее от тела. Например, слюня собаки, облизал тебе руки, должен помыть это тело. И третье, также место. Если ты конкретно знаешь, что в этом месте есть наджаса, то убери ее и молись. И здесь автор упомянул небольшую пользу. Если ты, будучи не зная то, что у тебя на одежде, например, наджаса, и приступил к молитве, прочитал молитву, все, и после молитвы узнал то, что ты забыл убрать наджасу со своей одежды, то твоя молитва действительно. То, что ты читал молитву, будучи с наджасой на одежде, и не зная этого, после молитвы узнал, твоя молитва действительно, и не нужно ее перечитывать. Второй вопрос. Если ты узнал это когда ты читаешь молитву, то есть уже прочитал, например, 2 раката и тому подобное, и вспомнил то, что ты, субханаллах, забыл убрать с одежды наджасу, что тебе делать? Здесь автор говорит: если ты прям в намазе можешь убрать эту одежду, тогда убираешь. Как, например, пусть возьмем какая-то накидка, которая, если ты ее снимешь, это не откроет твой аурат, либо обувь и тому подобное. Если ты способен убрать вот эту одежду, снять эту одежду, тогда снимаешь. Но если ты не способен убрать эту одежду, будь это на нижнем белье, например, у тебя, ты же в намазе не будешь снимать нижнее белье, ты продолжаешь читать, остаешься в намазе, и не нужно восполнять эту молитву, твоя молитва действительно. И автор здесь привел хадис, когда посланник, саллаллаху алейхи вассалям, читал молитву, и к нему пришел ангел Джибриль и сказал то, что у него на обуви была наджаса, и посланник, саллаллаху алейхи вассалям, снял эту обувь. Также сподвижники увидели то, что посланник, саллаллаху алейхи вассалям, снял обувь в намазе, тоже сняли. Потом посланник, саллаллаху алейхи вассалям, повернулся к ним и спросил: зачем вы сняли? Они сказали: мы видели, как ты снял, и тоже сняли. И посланник, саллаллаху алейхи вассалям, им разъяснил то, что ко мне в намазе пришел ангел Джибриль и сказал то, что у меня на сандалиях была наджаса, и я снял эти сандали. Это указывает на то, что есть, он уже же, получается, посланник, саллаллаху алейхи вассалям, прочитал какую-то часть молитвы, он не восполнял ее, то есть он узнал в молитве, вспомнил в молитве, то есть ему подсказали, например, либо ты вспомнил то, что у тебя наджаса, и ты уже какую-то часть молитвы прочитал. Если ты снимешь, ту часть молитвы не нужно восполнять. Отсюда указывает, если ты также не можешь снять эту одежду, не можешь удалить ее, снять,
во время намаза, тогда ты продолжаешь молитву и не нужно восполнять ее, потому что посланник, саллаллаху алейхи, прочитал какую-то часть молитвы, будучи в наджасе, то есть на сандалиях была наджаса, и он не восполнил ту часть молитвы. И также довод на то, что если ты можешь снять одежду, которая на ней наджаса, тогда снимаешь в молитве и продолжаешь молитву. Четвертое из условий, то есть прежде чем начать молиться, ты должен выполнить это прикрыть свой аурат. Прикрыть свой аурат. В равные места, как Аллах в Коране сказал: «Я бани Адама, хузу зинатакум инда кулли масджид». О сына Адама, украшайтесь перед каждой мечетью. Украшайтесь перед каждой мечетью, то есть прикрывайте свои аураты. Прикрывайте свои аураты, ведь в то время делали таваф вокруг дома голыми полностью. Из-за этого Аллах не спасал этот аят: «О сына Адама, украшайтесь перед каждой мечетью», то есть прикрывайте свой аурат. Что касается аурата мужчины, то это между пупком и его коленами. Все то, что между пупком и его коленами, это является аурат, и мужчина обязан это прикрыть в молитве, чтобы эти места не открывались у него. Как хадис передается от Амра ибн Шуайба, от его отца, от его дедушки Марфуан, то есть этот хадис доходит до посланника, саллаллаху алейхи, то есть эти слова посланника, саллаллаху алейхи, он сказал: «Ма байна суррати ва рукбати аура». Все то, что между пупком и коленями, является аурат. Также хадис от Джархада Аслами, когда он сказал, как посланник, саллаллаху алейхи, проходил около Али, и у него было открыто бедра, и тогда посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Готти фахидак, фа инналь фахида аура». Закрой свое бедро, потому что бедро это аурат. Все эти хадисы указаны на то, что все то, что от пупка до колен, обязан мужчина прикрыть в намазе. То есть, если ты в шортах, например, встаешь, которые не закрывают эти места, и намаз совершаешь, молитва твоя не будет принята, потому что ты обязан прикрыть вот эти места, то, что между пупком и коленями. И вот эти хадисы, которые посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, то, что между пупком и коленами аурат, то есть, если ты, например, полотенце набросишь, от пупка до колен закрыл, все, ты можешь молитву читать? Нет. Также посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, хадис в Бухари, Муслим передается, то, что нужно закрывать вот эти предплечья. Как посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ла юсалли ахадакум фи thawbil вахид, лейса аля атикайхи минху шей». Пусть никто из вас не читает в одной одежде, которой нет на плечах ничего, то есть открытые плечи. Как, например, сейчас люди в майке, например, читают, в майке не дозволено читать. Вот, и это является также ваджибом, чтобы прикрыть вот эти свои плечи. Что касается одной одежды, то есть пусть никто из вас не читает в одной одежде, то есть это называется изар. Есть то есть рида. Изар это которая накидывается сверху. Рида это то, что от пупка до колена опускается. Из-за этого посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: не читайте, пусть никто из вас не читает в одной одежде, только в одном рида. Пусть еще и изар накидывают на себя, чтобы плечи были закрыты. Отсюда также довод на то, что не дозволено в майке читать одной. Ты должен закрывать свои плечи. Что касается аурата женщины, то она вся является ауратом. Все ее части тела являются ауратом в намазе, кроме ее лица и кистей рук. Субханаллах, как многие женщины делают упущение в этом моменте, например, без носков встают на намаз. Как раз таки вот эти ступни в намазе обязана женщина закрыть, потому что все части тела являются ауратом, кроме кистей рук и кроме лица, как посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Аль-марату аура». Женщина является ауратом, то есть вся женщина является ауратом. Также посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ла якбалуллаху салата хаидин илля бихимар». Аллах не принимает молитву той девочки, которая достигла уже половой зрелости, то есть у нее уже началась менструация, то есть Аллах не принимает у такой молитву, кроме как с химаром, то есть с платком, покрытая полностью. Пятое из условий твоей молитвы, это является истикбалюль кибля, повернуться в сторону киблы, то есть в сторону заповедной мечети, которая в Мекке. Каждый мусульманин обязан совершить молитву в ту сторону. То есть если ты совершишь молитву в какую-то другую сторону, то твоя молитва не будет действительно. Обязательно нужно совершать
в ту сторону, которую Аллах приказал, как Аллах в Коране сказал: «Фавалли ваджхака шатраль масджидиль харам, ва хайсу ма кунтум фаваллю вуджухакум шатрах». И поверни свое лицо, Мухаммад, в сторону заповедной мечети. И где бы вы ни были, то есть это не только повеление посланнику, саллаллаху, также Аллах говорит: и где бы вы ни были, то поворачивайте ваши лица в ту сторону, то есть в сторону заповедной мечети. Также посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал тому мужчине, который плохо помолился: когда ты встаешь на молитву, фазбириль вуду, то есть соверши омовение должным образом, сумма стакбилиль кибля, затем повернись в сторону киблы. И разрешается оставлять поворачивание в сторону киблы, фишиддатиль хауф, автор говорит, то при сильном страхе, как, например, страхе врагов, либо страх диких животных и тому подобное, то есть приходится бежать, например, или присутствие врагов, тебе стоит идти там и тому подобное, ты не можешь остановиться на молитву, то можешь поворачивать и читать молитву на ходу, и не обязательно тебе поворачиваться в сторону киблы, если есть такой страх. Как Аллах в Коране сказал: «Фаин хифтум фариджалян аурукбана». Если вы боитесь, то либо вы совершаете молитву пешим, на ходу, на ногах, либо же на верховых животных. И как сказал Умар ибн аль-Хаттаб: «Мустакбиль аль-кибля ва гойра мустакбилиха». Это в сторону киблы совершать молитву и не в сторону ее. Как Нафи сказал, и Умар, то есть вот это мнение Умара, Ибн Умара, это только передается как от посланника, саллаллаху алейхи вассалям. То есть это он не от себя сказал, а он слышал, как это сказал посланник, саллаллаху алейхи вассалям. Также разрешается оставлять поворачивание в сторону киблы, когда ты находишься в сафаре, и совершаешь добровольную молитву на верховом животном, либо каком-то другом транспортном передвижении. Как хадис также передается от Ибн Умара, он говорил то, что посланник, саллаллаху алейхи вассалям, совершал сунну на верховом животном, и в какую бы сторону его верховое животное не направлялось. Он совершал сунну. И также он совершал витр на ней, на верховом животном. «Гойра аннаху ля юсолли алейха аль-мактуба». Но он не совершал обязательную молитву на верховом животном. Почему не совершал? Потому что обязанность молитвы – это стояние. Это мы, иншаллах, в дальнейшем пройдем. И одно из условий, чтобы ты повернулся в сторону киблы, потому что если ты будешь ехать на верховом животном, то животное может повернуться в другую сторону, и ты уже в молитве как будешь этим управлять. И за это ты обязан слезть со своего верхового животного, либо остановить машину и совершить молитву в сторону киблы, находясь стоя. Но есть исключение. Если нет возможности, например, фарт, нет возможности слезть, например, ты едешь в автобусе 24 часа, например, и нет возможности сейчас остановиться и совершить молитву в сторону киблы, либо же встать, то тогда нет проблем, ты совершаешь молитву так, как можешь. Например, сидя, и куда автобус направляется, в ту сторону и совершаешь молитву, потому что у тебя нет возможности повернуться в сторону киблы, как Аллах в Коране сказал: «Фаттакуллаха мастатуатум». Бойтесь Аллаха по мере своей возможности. То есть ты не можешь встать сейчас и повернуться в сторону киблы, потому что в автобусе неудобно, либо ты в самолете, например, и тому подобное, и молитва настала, и ты как приземлишься, например, с самолета, уже время молитвы выйдет, то тогда совершай молитву так, как ты способен ее совершить. И автор тут упомянул одну пользу, одну файду. Он сказал: и тот, кто пытался найти киблу, например, человек находится в пути, и у него нет компаса или каких-то вещей, чтобы обозначить сторону киблы. И он вот так просто определил сам, например, сам как-то определил по небу, по солнцу и совершил молитву. И затем после этого, как он совершил молитву, закончил молитву, выяснилось то, что он ошибся. Он в другую сторону читал, например, кто-то пришел, человек, ему сказал, после уже молитвы, то ему не нужно восполнять эту молитву. Как хадис передается от Амира ибн Рабиа, он говорил, когда мы были в пути вместе с посланником, саллаллаху алейхи вассалям, и была очень сильная ночь. И никто не знал, где находится в какой стороне находится кибла. И каждый из нас, говорит, прочитал молитву ту, куда он предполагал. Каждый из нас читал молитву в ту сторону, которую он предполагал. Затем, говорит, когда наступило утро,
Мы упомянули это посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, и не спасался аят. «Фаайнама туваллю фасамма ваджхуллах». Куда бы вы ни повернулись, вы найдете лик Аллаха. Куда бы вы ни повернулись, вы найдете лик Аллаха. То есть, если ты попытался найти, но ошибся в этом, и потом все-таки выявилось то, что ты ошибся, то, альхамдулилля, твоя молитва действительно. Также хадис передается, когда посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, не спаслалось повеление, то есть они же сначала читали намаз в сторону Иерусалима, затем, когда не спаслалось откровение посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, повеление о том, что нужно читать в сторону заповедной мечети, и когда одни сподвижники читали молитву в сторону Иерусалима, и к ним подбежал один из подвижников и сказал то, что был ниспослан аят, то, что нужно сейчас читать молитву в сторону киблы, то есть заповедной мечети, и они прям в намазе повернулись. Они прям в намазе, не выходя из намаза, просто прям в намазе повернулись и продолжили читать молитву, но уже в сторону заповедной мечети. Отсюда также польза из этого хадиса. То, что если ты, например, начал читать молитву, то есть ты как-то вычислял и ошибся, и начал читать молитву не в сторону киблы, и к тебе в намазе говорит, например, брат, ты не в ту сторону читаешь молитву, нужно повернуться, то есть направо, например, на 180 градусов, например, и тому подобное, ты прям в намазе, альхамдулилля, поворачиваешься, и то, что ты до этого совершил, не в сторону киблы, то есть ошибаясь, например, 2 раката до этого совершил, твоя молитва действительная, то есть ты ошибся, нет в этом проблем, и также продолжаешь. Либо ты, если, например, это узнал после молитвы, то также нет проблем, не нужно восполнять эту молитву, которую ты совершил, не будучи в сторону киблы. Следующее и последнее из условий молитвы является намерение. То есть должно быть у тебя намерение на такую-то молитву. То есть если не было у тебя намерения совершить молитву, то есть бежал, Аллаху Акбар, встал, то есть имам в молитве, и ты Аллаху Акбар сказал, и встал в молитву, и потом думаешь, а какую молитву он читает. Тут, конечно, такая молитва недействительна, как посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Иннамаль а'малю бинният», воистину дела оцениваются по намерению. И то есть человек должен перед тем, как прийти на молитву, встать на молитву, он должен сделать намерение своим сердцем, как, например, это фард зухра, либо асар, либо это сунна и тому подобное, то есть должен быть тамйиз, должно быть развлечение между молитвами именно сердцем, и не нужно это произносить языком. Как, например, ты говоришь, я намереваюсь совершить ради Аллаха, там, например, 4 раката зухара в сторону киблы имамом, либо ты, например, за имамом и тому подобное, либо это фард, либо это возмещение, все это не дозволено говорить, и не нужно произносить это словами. То есть у тебя намерение должно присутствовать в сердце. Ты вот что, остановился перед молитвой, ты знаешь, что это сунна сейчас, альхамдулилля, Аллаху Акбар говоришь. Также ты сейчас встаешь и знаешь, что сейчас это время зухра. Ты совершаешь 4 раката зухра, фарда, альхамдулилля, не нужно произносить, я намереваюсь совершить 4 раката зухра ради Аллаха и тому подобное. Это не передается ни от кого, ни от посланника, саллаллаху алейхи вассалям, ни от ни одного из подвижников, даже ни одного достоверного хадиса, даже хотя бы слабого хадиса, ни одного даже слабого хадиса не передается то, что посланник, саллаллаху алейхи вассалям, произносил что-то вслух. И это не передается ни от какого сподвижника. Это не передается ни одного из табиинов, и вообще от 4 имамов тоже это не передается. И не нужно это произносить, намерение вслух, говорить, я намереваюсь такое-то такое дело и тому подобное. Это все является новшество. И твое намерение, оно присутствует в сердце. Ты должен различать, да, то есть это сунна, либо это фард. Какой фард, это аср или зухар и тому подобное. То есть вот это различие должно быть. Но в принципе у тебя намерение это дела сердец. И вот эти 6 условий, которые автор упомянул, которые ты обязан сделать до того, как приступишь к молитве. Если ты что-то из этого не выполнишь, то твоя молитва будет недействительна. Хаза валлаху а'лям, ва саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.